Всем привет! Это видео из Иерусалима, и оно не о культурных или религиозных достопримечательностях этого города, а о бонистике, как и все на моем канале. 4-я и 5-я серия банкнот Израиля, лиры и, соответственно, 1-я серия шекелей, на оборотной стороне которых изображены ворота старого города. Я сегодня хочу подойти к каждому из этих ворот, сделать небольшие ролики, видео, сфотографировать, посмотреть, сравнить то, что мы видим на банкнотах, с тем, что есть на самом деле. Давайте посмотрим, что из этого получится. Мне, честно говоря, самому очень интересно. И здесь я хотел бы сделать небольшое отступление, чтобы показать зрителю, который, может быть, далек от географии Иерусалима, то, где мы будем гулять, какие ворота смотреть и логику, собственно, своего дальнейшего построения ролика. Вот обычная туристическая карта города. Город на самом деле огромный, но нас будет интересовать вот эта вот небольшая часть. Вот так она выглядит на карте. Это старый город. Вот он поближе. Давайте вот так вот разместим старый город Иерусалима, его часть, которая на карте выглядит таким образом. И весь старый город полностью, как видите, он окружен крепостной стеной, в которой, соответственно, есть какое-то количество ворот. Какие-то из них закрытые, какие-то открытые, какие-то вновь созданные. Известно, что старый город разделен на 4 четверти. Вот они, так вот, да, видно здесь цветом выделено. Христианская четверть, мусульманская четверть, еврейская четверть и армянская четверть. Вот. И моя логика моей прогулки, она будет заключаться в том, что мы будем идти по воротам не так, как они, там, допустим, географически, там, по часовой или против часовой стрелки. И будем смотреть не все ворота, а только те ворота, которые размещены на банкнотах, и в том порядке, как они размещены на банкнотах в номинальном ряду от наименьшего номинала к наибольшему. И, соответственно, у нас первые ворота это будут львиные ворота, которые изображены на 5 лирах 1973 года. Вот эти ворота. Это у нас остановка номер 1. У этой банкноты нет аналога в линейке 1978 года. Самый маленький номинал. Там известно, да, что с 4 на 5 линейку, когда произошло изменение, переход с лир на шекели, произошла деноминация 10 к 1, то есть 10 лир стали равны 1 шекелю. Вот следующий номинал, да, чтобы было видно, понятно, о чем я говорю. 10 лир и 1 шекель. Это у нас с вами Явские ворота. Они расположены вот здесь. Вот они. Следующий пункт, следующая остановка, это будет у нас Дамасские ворота. Они изображены на вот этих банкнотах 50 лир, соответственно 5 шекелей. Так, умещу ее или нет? Наверное, повыше надо как-то класть. Может быть, внахлёст потом придется. Так, Дамасские ворота. Вот они у нас с вами. Это будет 3-я остановка нашего путешествия. Дальше 100 лир и 10 шекелей. Это Сионские ворота. Вот эти банкноты. Это у нас с вами вот здесь, в южной части. Вот эти ворота. Следующая остановка Золотые ворота, известнейшая история, да, про них. Ну, я не экскурсовод, не буду в исторические и религиозные дебри погружаться. Если кому-то интересно, можете погуглить это. Ну, действительно, мировая история, скажем так, да, и религии, и вообще. Золотые ворота, они у нас находятся вот здесь вот. И последняя остановка, последний номинал, 100 шекелей уже 79 года, не 78, а 79. Это Цветочные ворота или ворота Ирода. Они у нас расположены вот здесь. Таким образом, все путешествие будет в рамках ролика не очень логично географически, но очень логично с точки зрения построения банкнотного ряда. Надеюсь, эти комментарии помогут вам. Первые ворота в нашем сегодняшнем путешествии, львиные ворота, очень знаковые, очень важные. Ворота Иерусалима и очень загруженные. Я не знаю, как я здесь могу снять видео какое-то хорошее.
Это те ворота, которые мы видим на банкноте номиналом 5 лир 73 года. Вот они, чуть-чуть другой ракурс, но вот они за мной и перед вами на банкноте. Ворота, которые называются львиными, но на самом деле справа и слева там фигурки леопардов. Сейчас чуть поближе покажу. Очень важные ворота, за которыми начинается Виа Долороса, скорбный путь. Такое известнейшее место, наверное, для всех. А с той стороны, если перевернуть, это Масличная гора, Гефсиманский сад, вот всякие такие вот достопримечательности религиозно-исторические. Ну, давайте попробуем пройти через эти ворота, зайти через них в старый город. За моей спиной одни из самых известных ворот Иерусалима, Явские ворота. Ворота, которые изображены на банкноте в 10 лир и, соответственно, 1 шекель. Вот они, ровно этот же самый вид. Он перед вами. Явские ворота. Давайте зайдем через них вместе с вами в старый город. Вот он, старый город Иерусалима, через Явские ворота. Отдельная история про Явские ворота заключается в том, что по преданию последний завоеватель Иерусалима должен зайти в город через эти ворота. Поэтому, когда в 1898 году сюда должен был прибыть кайзер Вильгельм II, турки сделали рядом с воротами вот этот вот пролом, который за моей спиной, проложили отдельную дорогу, и таким образом кайзер зашел в город не через ворота, а вот через вот эту новую дорогу. Но зато, когда в 1917 году генерал Алленби, да, британский генерал, захвативший город, заходил в старый город торжественно, он зашел пешком в знак уважения к городу непосредственно через Явские ворота, как мы только что зашли. А мы давайте с вами пройдем и через вот этот вот основной, главный сейчас вход в старый город. Вот. Самый главный, основной сейчас вход в старый город. Не через ворота. Ворота Явские, они вот с левой стороны. Мы через них уже прошли. А сейчас мы посмотрим, как основной туристический вход в старый город. Он вот таким образом выглядит. Третьи ворота дамасские или шхемские. Вот они за моей спиной. Ворота, которые изображены на 50 лирах и, соответственно, 5 шекелях 78 года. Вот так вот поближе покажу. Вот они прямо перед вами. Одни из самых красивых ворот старого города. Но смотрите, насколько они низко относительно современного уровня дороги, уровня города. Вот за моей спиной, где машины ездят, а вот уровень входа в старый город. Давайте спустимся, посмотрим. Зайдем через эти ворота в старый город тоже. Дамасские ворота. Давайте попробуем зайти в старый город через них. На самом деле они самые такие многолюдные, знаете, торговые. Не знаю, как я там смогу прорваться, но давайте попробуем. Видите, здесь торговля очень много, но в исторических интерьерах. И вот мы уже прошли в старый город через Дамасские ворота. Старый город с этой стороны. Следующие ворота — это Сионские ворота, которые изображены на 100 лирах 73 года и 10 шекелях 78 года. Вот они сразу за нами. Вид здесь, конечно, не ровно тот, который мы видим на банкнотах, но вот так, как получается показать.
Ворота расположены на горе Сион, соответственно, от чего и получили свое название. Давайте зайдем в них. Следующие ворота, которые мы сегодня с вами увидим, самые древние, самые легендарные и единственные ворота, через которые по понятным причинам нельзя пройти, это Золотые ворота или Ворота Милосердия. Вот они у нас изображены на банкноте номиналом 500 лир и, соответственно, деноминированной банкноте номиналом 50 шекелей. Вот они сразу за моей спиной. Мне кажется, это самый лучший вид на них, который я могу вам предложить. И последний в нашем сегодняшнем путешествии ворота старого города Иерусалима, цветочные ворота или ворота Ирода. Они изображены на банкноте номиналом 100 шекелей 1979 года и не имеют аналога на линейке банкнот 4 серии. Это единственное, где мы их можем увидеть. Вот они, вот тот же самый ракурс примерно перед вами. Как я уже сказал, это завершающее видео нашей сегодняшней прогулки. Я очень надеюсь, что это было интересно. Мне самому было безумно интересно и достаточно сложно все это снять. Спасибо за ваше внимание. Давайте зайдем через них в старый город, как и через все остальные ворота, где это было возможно. И на этом закончим наше сегодняшнее путешествие. Спасибо большое за ваше внимание. Увидимся. Ворота Ирода. Заходим через них в старый город Иерусалима. Такой вот вход. Не знаю, в какую сторону идти. Давайте пойдем сюда. Вот такой вход в старый город Иерусалима через ворота Ирода. Спасибо большое еще раз за ваше внимание. Всем пока.